Ребят, всем привет! Меня зовут Дмитрий Косько, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь. В данное время мы с Адиком находимся в городе Москве и приехали в гости к очень интересному печнику. Его зовут Шаман Шибаев. Он нас пригласил к себе на объект, и мы поделимся вместе с вами, что здесь происходит. Ну что, начинаем. И прежде чем мы начнем, прошу вас подписаться на мой канал, поставить лайк этому видео, а мы погнали дальше. Проходим. Все, ребятки, заходим. Привет всем. У меня секретов нет. Слушайте, детишки. Парня этого ответ запишите в книжке. Что тут? Расскажу чуть-чуть. Не самый на самом деле вариант лучше по щеткам. У Метаба навернулось вот это колесо, то есть через пару объектов тоже. То есть я не знаю, какие, наверное, лучше пневмоболгарки использовать через компрессор. По поводу секретов, советую использовать вот такие коронки. Вакуумное спекание цельнометаллическое. То есть смысл в том, что это не просто напыление алмазное, а она полностью состоит, как и, допустим, если взять, да, диск вот этот вот. То есть пока он не сточится, он будет работать. Так и эта коронка, пока не сточится, будет работать. Это лучше, чем сверлить, особенно когда речь идет об арках на шпильке, да. Лучше этого варианта нет. Нет, я понял. Вот. Это, я тебя перебью, мини-мастерская. Здесь ты вытачиваешь волшебный кирпичик. Можно и так сказать. Конечно. Я понял. Это, конечно, все волшебство. Так, сейчас еще покажу очень полезный моментик. Ну давай, покажи. Еще очень полезный инструмент. Это я не помню, как называется на самом деле материал, вот, но смысл в том, что им точат буры. То есть твердосплав, который идет там ВК-8, он затачивается исключительно вот эта вещь. То есть сверла алмазные по, твердосплавные по кафелю, по стеклу, да, они затачиваются вот такой вот штучкой. Стоит недорого, очень полезно. Вот, что там? А вот это старый друг лучше новых двух. Ему примерно столько же, сколько я занимаюсь. Весь уже кривой, ушатанный и так далее. Есть у меня хорошие там станки сейчас. На этом объекте их использую. А сколько времени ты уже занимаешься печным? 12 будет. 15 лет. И вот этому станочку тоже. Ну это, я так понял, у вас Харец используется в зимнее время, да? Все помпы, они выходят из строя там, через сколько-то объектов. Поэтому я их давно уже ликвидировал, надеваю респиратор, замачиваю кирпич по возможности. И не заморачиваюсь этой водой, потому что, это вот я не люблю вот это вот фартук, по нему вот это все течет и так далее. Когда в цеху, допустим, были вот эти моменты, там, не люблю я эту жижу, вот это вот пыль жижная, да, все налипает, база уходит и так далее. Так, давайте про непосредственно объект. Ну давай, приглашай. Сейчас у нас, кстати, какой используется кирпич? У нас кирпич, привезли его сюда в Москву из Санкт-Петербурга. Кирпич 1800 примерно 90-го года. Настоящий ручник. Настоящий ручник. То есть не реплика ручника. Хорошо. Вот. Приглашай. Пойдем. Чем интересен этот камин? Интересен он тем, что это сквозной камин. Говори чуть громче. Заказчик, работодатель, захотел сделать такой же, как в кино, который ему нравится. Поэтому, соответственно, задача у меня была сделать вот сквозной камин, или камин со сквозной полкой. На самом деле, с одной стороны просто, с другой стороны это сложно, потому что динамика
движения газов в нем, вот, она не самая простая. Даже если просто убрать, вот, просто набрать в интернете сквозной камин, даже фотографий нету, не говоря о том, чтобы увидеть схему, да, и в кино, там тоже 1800 какого-то года этот камин, да, в кино снаружи-то ничего и не поймешь, вот. Поэтому благодаря многим, а конкретно Илья Поваренков из Ярославского печного центра, который подсказал, в каком направлении двигаться, Селиван, вот, Прохоров Александр, вот, ну и многие, уж извините, если кого-то не вспомнил, вот, давали отдельные советы и направления, куда двигаться. Вот, то есть по легенде, по уму, воздух должен будет заходить вот так вот. Здесь он должен будет рассекаться. На быках должны находиться дрова. Здесь воздух тоже, газы должны будут направляться. То есть не просто там гулять туда-сюда, да, а уже непосредственно они должны будут идти. Здесь еще будет все подшлифовываться. Вот, есть какие-то определенные неровности. Вот. Вообще кирпич советуют, если существует рез болгарки, да, его нужно либо шлифовать, либо там можно покрывать. Вот. Обратим внимание на эти зубы. А для чего они? Вот. Этот зуб как раз таки будет играть самую главную роль. Вот. Он будет выполнять функцию стандартного как бы зуба, который используется в каминах. Вот. Этот зуб наподобие зуба Рамфорда. Вот. Ну, газодинамика должна здесь сработать. Вот. Портал к тому же будет. Вот пассив, здесь тоже будет закругление. Вот. И в целом вот будет примерно вот такой вот камин. Вот. Сквозной, интересно. Можно будет здесь сидеть, можно будет там сидеть. Вот. Поэтому вот такой вот интересный выпадает иногда объект. Да? В этом году еще была печь русская, также сквозная, тоже интересная динамика, да, все там работает. Вот. Сейчас люди приноравливаются, подзакоптили, как всегда, свод. Вот. Но когда приноровятся, там все будет нормально. Вот. Уже она эксплуатируется. Вот. Отзывы положительные, по большому счету. Вот. Я понял. Ну и расскажи вкратце, может, кому будет интересно, как ты изготавливаешь вот эти сами перемычки, какие используешь шпильки, гайки, шайбы, вот. Какое там у тебя крепление. Здесь ты привариваешь вот эту шпильку, которая здесь она выходит. Кольцо резьба обыкновенная. Я понял. Да. Что касаемо конструктива данных арок, из практики они выдерживают, даже если вот этот уголок отсутствует. Вот. Ну, здесь я использовал 18-е шпильки. Желательно использовать каленые шпильки, может быть даже из нержавеющей стали. Вот. Это все усиливает. Но не такая большая температура в камине, так как он охлаждается входящими газами, как и там, в русской печи, вот, выходящие газы из горнила. Вот. Здесь используется так называемое кольцо-резьба, вот, которая цепляется за шпильку, она ее вытягивает, потому что есть все-таки усталость металла, вот, от нагрева он может со временем там проседать. То есть стараемся делать запас прочности, конечно, как можно больше. Я понял. А как вы обрабатываете вот этот кирпич? Да, мы видели его на улице. Вы просто счищаете старую там краску или известь? Давай, я сейчас скажу. Так, касаемо обработки кирпича. Он имеет геометрию, толщину от 60 до 70 с чем-нибудь миллиметров. Поэтому я его калибрую полностью. Задняя часть, она
тоже сошлифовывается, чтобы вся старинная вот эта нечисть не конвектировала воздух в помещение. Плюс еще обмазываю в дальнейшем глиной. Вот, потому что газы, которые будут отсюда выходить, да, вот, нагретый воздух, хотелось бы, чтобы он был санитарно-гигиенически пригодным. Вот. Эту часть стараюсь максимально сохранить, хотя, ну, когда здесь падают шлепки цемента, да, их нужно счищать, и иногда счищаешь родной слой, вот. Но в дальнейшем они щеткой металлической счищаются, получается родная, в принципе, фактура, что можно даже применять, ну, многие это знают, на новом кирпиче. То есть из нового кирпича можно искусственно сделать состаренный. Вот. Но здесь вот настоящий, еще раз повторюсь, ручник с историей, вот, из-под Санкт-Петербурга. Вот. Сейчас говорят, что там уже запрещают этот кирпич вывозить. Потому что, в общем, там уже весь Санкт-Петербург скоро разберут По кирпичикам. По каминам. Я понял. Есть интересные здесь кирпичи, которые будут в дымоход монтированные и по наружной части, то есть с клеймами. Вот. И вот, Богданович. И вот здесь интересная история. То есть весь бывший Богданович. Вот сам Богданович. И два еще интересных. Как-то мне довелось коллекцию привезти подков. Вот. Вот таких вот у меня дома есть. Ну, здесь покупали местные подковы. И есть вот еще ключик. То есть ключи подкова будут на дымоходе, ну, расположены таким образом. Ну, мне нравится, что мы продлили жизнь этому кирпичу, то есть не просто, там, как правило, там лофт какой-то, стены, да, делают из него, а сделали камин. Я надеюсь, верю, что получится камин достойный. Но ты нам пришлешь фотки, мы вставим в видео. Да, обязательно. Конец. Обязательно, конечно. Я фотографии Поделимся. пришлю, и, возможно, мою краткую историю, у меня она просто записана, сейчас мне начну цитировать, перевру. Вот. История этого кирпича, она там от конкретного здания. Вот. Это тоже интересно. Сейчас, конечно, все здесь, как и у многих, выглядит. В процессе Выглядит, да, назовем это в процессе. созидания. Да. Вот. Ну и также расскажи нашим зрителям, как ты творишь, что какие тебе приходят вот и мысли, с чего ты начинаешь, с листка бумаги, Как правило, карандаш уже когда, или с тех заданий клиента. к этому ремеслу относишься как к чему-то одухотворенному, так скажем, оно само помогает. То есть есть вот момент, предположим, да, вот здесь возьмем, я сделал некую ошибку, сейчас я скажу. То есть изначально кирпич вот этот у меня стоял вот так, то есть это был другой кирпич. И колонна, которая вот здесь, да, если его так положить, она имела вот это место. То есть либо мне нужно было уже по месту пропиливать это, вставлять и так далее. Я думал, ага, сделаю я вот таким образом. Ну, во-первых, уже видно, что, да, газодинамика, да, не совсем правильная. И у меня не получилось эти кирпичи выпилить, ну, вообще никак. То есть у меня начались зарезы, я закосячил там кирпича 3. То есть, ну, я называю такие моменты, печка не дает. Вот. Перепилил, то есть эти кирпичи я скинул, вот, они дальше там пойдут, есть место. Перепилил и вот сделал уже как надо, и оно все само получилось. То есть, по большому, печка делает сама себя. Я понял. Так, что еще скажем? Как ты пришел к этому делу? Сколько лет? Не надо?
Мне интересно. Много раз рассказывал. Как я пришел к этому делу? Ну, как, наверное, и у многих. Многие задают этот вопрос, он частый, да. Волей случая. Ну, то есть можно сказать, что я оказался тут случайно. Вот. Мне понравилось. Поступали хорошие заказы изначально. Вот. Потому что это ремесло имело немножко другие траектории, вектор, вот, не как сейчас оно было развито. Вот. Поэтому там в своем родном городе из 4 заказов, которые поступали, мы делали 4. Сейчас на каждый заказ там приезжает 4 печника и выбирают одного, как правило, все об этом знают. Вот. Поэтому раньше немножко по-другому было, меня зацепило это. Вот. Ну, опять же, нужда нас многих заставляет делать и не такие вещи. Вот. То есть прагматическая составляющая, конечно. Когда мы закончим данный объект, данную работу, полностью фотографии, видеоотчет, я Дмитрию, который сейчас меня вот снимает, красивое, приятное лицо, вот, видно мастер, руки мастеровые. Стараемся. Ладно, Спасибо. не будем отклоняться, да. Шлю, будет все видно, как это работает. Вот. Ну, сейчас вы видите процесс, на самом деле, да, это интересно. Интересно и сложно. Мне самому интересно то, что вот сейчас происходит. Я понял. Потому что это сложненько, на самом деле. Вот. И всем, наверное, совет начинающим или там, кто уже работает, обязательно читайте литературу. Вот. Литература сейчас в полном доступе. Вот. Без нее никак. Я знаю тех, кто там, интуицией пользуется, знаю тех, кто старым опытом, вот. Но опыт без знаний, вот, немножко не то, я считаю. Вот. Хотя сам, честно скажу, конечно, вот всего нет. Столько еще впереди, это я вот даже сейчас, вот яркий, да, пример. Вот. Первый раз делаю, ну, знаю, как должно, но не знаем, как будет, да, вот так по большому счету. Идем по науке, должно работать. Вот. Ну, теория и практика, вот эти два момента. Вот. Поэтому дерзайте. И все получится. Мушкетеры. Да. Хорошо, Рома, и спасибо и тебе за интервью. И я думаю, что нашим зрителям и подписчикам понравилось. Если кому это видео, ребят, понравилось, ставьте такие красивые лайки. Обязательно подписывайтесь на такой канал. Всем пока, до новых встреч и до свидания. Все. Камера, мотор. Мы, наконец, окончили работу по возведению уникального камина. Сейчас расскажу, в чем его уникальность. Первое. Это сквозная топка. Сидеть за таким камином, причем открытым камином, можно с двух сторон. Технология очень интересная. Технология, на самом деле, если не знать секретов, сложная. То есть тут, обратите внимание, вот, такой интересный зуб расположен. За подсказки огромное спасибо Илье Поваренкову, Сергею Несову, Виктору Селивану, Алексею Прохорову. Надеюсь, всех все правильно назвал. Мне очень-очень импонирует данный объект, данная работа именно вот этой инженерной мыслью. Вторая уникальность этого камина в том, что он является аналогом камина, который был в фильме «Смертельная ловушка». Это вот некий каприз заказчика. Вот. Правильно, наверное, сказать, работодателя. Далее, сейчас этот камин принадлежит Роберту Дауни-младшему. Не камин, а весь дом. Следующая уникальность — это Николаевской железной дороги. Николаевский палец можно в интернете набрать. Вот, там есть такое место. Оттуда привезен вот этот кирпич.
кирпич самый, не какая-то там аналог или там копия или там что-то вот слепленное. Самый настоящий кирпич ручной работы. Если обратить внимание вот сюда вот, здесь вот есть след от котика. Очень-очень много отпечатков пальцев крестьян. Вот. Не знаю, будет ли видно, вот, но они вот здесь есть, вот, во многих местах. Также видно, что весь кирпич, он такой разношерстный в цветовом плане, как английские камины. Вот. Что еще я хотел сказать по этому камину? То есть мы еще также инкрустировали, если можно так выразиться, вот у нас кирпич в виде подковы.